Вы знали, что в Крыму есть сырная скала, и получила она это название благодаря своему необычному виду. Ведь приехав на нее, можно сделать такие необычные фото. А узнали мы о ней случайно, нам рассказали друзья, и мы решили, что непременно должны тут побывать. Кстати, это место нас еще удивило огромным количеством кактусов, которые росли буквально повсюду и имели различную форму, виды и размер, как, например, вот этот экземпляр высотой под 2 метра. Ну а чтобы получить такие невероятные фото, вам нужно приложить немного усилий и почувствовать себя скалолазом. Но поверьте, друзья, оно стоит того. Напоминает кадр из мультика. Она и правда эта скала, что издалека, что сблизи, похожа на огромный кусок сыра. Ну а находится она в поселке Малореченское.